Сегодня у нас очередная рубрика от лекаря Елены. Погнали. Сейчас покажу вам, чтобы одержу от кашля. Если только начало недели, а ваш ребенок уже кашляет, а второй бегает с пакетом на голове, слушайте сюда. Берем горчицу, и пофиг, если вы промахнулись, и руки растут из одного места, и дети над вами ржут. Короче, горчицу, муравьиный спирт и мед. Вот такая кашица у нас получается. Не спрашивайте, на что это похоже. Главное, это работает. Потом все замешиваем с обычной мукой в лепешке. Будни миллионера называется. Ну а куда деваться? Теперь главная фишка. Оберточная пленка. Надо так изловчиться, чтобы примотать и спереди, и сзади по лепешке. Мне вот старший помогает. Получается вот такая обмотка, как из фильма. Сейчас главное малыша угомонить и мультики поставить, а то будет капризничать. Оставляем на ночь и вуаля! На следующий день кашля уже нет. Кто будет пробовать, напишите.